Всем привет! Сегодня мы пройдем главу Адель в игре Метель. Прохождение будет не простое, а супер быстрое. Прячемся вот за этой дверью. Смысл этого прохождения: мы пройдем игру супер быстро, но не спасем Адель. Сейчас он придет сюда. Не подходите к нему слишком близко, пока он здесь. Когда он зайдет в эту дверь, идем за ним. Вот так. Включаем будильник. Главное, чтобы когда он уходил, не закрыл вот эту вот дверь. Вот, которая впереди меня. Иначе мы просто не сможем сбежать. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Ясно. Ах ты подлец! Ах ты тварь! Закрываем. Бежим. Теперь главное открыть эту дверь быстро. И мы прошли эту главу за минуту 36 секунд. Всем спасибо и всем пока.